Здрасте. Сегодня у меня на столе Сонька Zevs 2470 F4. Немножко там что-то побрякивает. И при установке на камеру, кстати, клиент принес камеру отдельно, поскольку у меня Sony нечастые гости. И приходится... Обхожусь, в общем, без E-маунта я. И что происходит с камерой? Включаем. Во, слышно, да? Этот звук идет из объектива. Ну, даже выключенной камерой он продолжает себя так вести. Все, замолк. Эта линза у меня впервые на столе. Камеру мы уберем, поскольку она нам не нужна. Естественно, с чего начинается любой ремонт, особенно если это ремонт в первый раз. В первый раз, в смысле, не было опыта. Со сбора информации. Интернет, куда же без него. Собственно, у нас в интернете информации практически я не нашел никакой по этому объективу. Но в зарубежном интернете, на ютубчике можно столкнуться там с несколькими обзорами как раз таки такой неисправностью. Ну, давайте попробуем проверить, оно у нас или не оно. Дребезг этот, судя по интернету, по интернетам, по ютубам, исходит от электромагнита, точнее от соленоида, как раз таки на линзе фокуса. Тут немножко пыли, грязи, ну, в общем, мы все попутно лишнее промоем, продуем. Погнали. Что мы имеем? Шлейф контактной группы. Ух ты! А объектив этот уже вскрывался, поскольку вот, во-первых, вот здесь вот, в этом разъеме мы видим, да, сломан пластик. И вот здесь вот и вот здесь вот должны быть, по идее, прокладочки, если я правильно увидел в интернетах. Ну и вот здесь на шлейфе, не знаю, насколько это заметно, видно, вот здесь вот точка от пинцета. Ну что ж, что ж, куда, как дальше? Наверное, нужно снять вот эту часть. Ее поставить неправильно мы не сможем, поэтому смело снимаем без меток. Что мы видим дальше? Здесь у нас привод трансфокации. Нам нужно забраться вот сюда. Нет, не сюда, вот сюда. Нужно снять вот эту часть корпуса. Для этого сначала, значит, забрать вот этот привод. Возможно, эта часть нам будет как-то мешать. Сейчас посмотрим, с чего начать. Начнем сначала.
Здесь мы поставим меточку. Такой у нас откуда? Чтобы потом... Так, и, наверное, надо снимать вот этот интересный узел. Может, он снимется целиком. О, интересно, кстати. Он туда между мягким, вот это мягкое что-то упирается. Интересно, прикольно. Так. Нужно ли нам снимать вот эту часть? Давайте попробуем пока без демонтажа ее. Целиком вот эту корпусную часть попробуем снять. Нет, не просто все. Что-то мешает. Интересно, что. Так, значит, где-то есть еще, видимо, ковары. Что-то такое. Так, ладно. Снимем вот эту часть. Заглянем. Мы, собственно, ничего здесь не увидели. Может быть, вот этот датчик. Да, так и есть. Вот этот резистивный датчик здесь, видимо. Да, он держал. Ну что ж, теперь будем знать. Так, вот винтик нашелся. Нам нужно забраться вот сюда, в эту часть. Она у нас, по идее, стоит жестко, а обмотка должна быть зафиксирована на фокусной линзе. Она, собственно, отклеилась. Так. Вот она, собственно, наша болячка. Вот здесь, кстати, видно даже выработку. Там вот блестящие такие медные точечки. Не знаю, насколько хорошо на камере видно. Тоже почистим. Вот. Вот она, обмотка. Она должна быть здесь вот приклеена. На моей практике ремонта ноутбуков, точнее корпусных частей ноутбуков, петель, там вот этого всего, Paxipol, наверное, самое удачное решение. То же самое будем использовать и здесь. Ну, собственно, как и любой двухкомпонентный клей, наверное, как, например, восстанавливают крепления, ограничители в объективах Canon 50 мм 1.8, когда линза выпадает, сламывается. Там тоже используется двухкомпонентный клей. Для начала это все прочистим, промоем, разведем Paxipol. Сначала я пройдусь спиртом.
Так, что дальше у нас? Теперь нам нужно поксиполить. Закрепить нам нужно в таком вот положении, чтобы она у нас не гуляла никуда. Так вот мы ее попробуем сейчас здесь же подвесить. Зафиксируйте на 10 минут, говорят. Прекрасно. 10 минут нам самое то. Топчик. Компонент А. У нас будет здесь совсем с децл. Поэтому мы берем здесь маленькую горошинку. Вот так. И тут маленькую горошинку. Ну что, примерно равная часть. Мешаем. Наверное, как-то так. Почему поксипол не суперклей сода, например? Ну, потому что это было бы фу. Ну, представьте, насыпаешь соду, она у тебя разлетается на линзе везде. Нафига? Тем более суперклей с акрилатом жидкий, вонючий. Затечет куда-нибудь, куда не надо. И что делать? Ну что, я думаю, этого должно быть более чем достаточно, главное. Не приклеить к скотчу это все дело. А потом меня это драйвует. Так. Ну что, прошло даже больше 15 минут, наверное. Надо было 10, проверим. Да, клей схватился, все хорошо. Возможно, чуть-чуть еще он жидкий, хотя нет. Нет. Все замечательно. Попутно я решил еще, пока он сохнет, глянуть на зарубежный YouTube. Смотрел, там почему-то люди вытаскивают весь линзоблок внутренний. Для чего? Я не совсем понял. Мы все-таки стараемся исходить из экономии времени, трудозатрат. Зачем нам лишние телодвижения, да? То, что снаружи, мы протрем уже потом. Все, закрываем. Даже с первого раза попал. Ой.
что, обратная сборка. Обратная сборка у нас начинается вот с этого. Правильно? Да, правильно. Не забываем шлейф. Ставим на место резистивный датчик. Так, вставать он что-то не очень хочет, не попадая я в канавку. Дальше у нас вот это кольцо. Это кольцо у нас вот меточка есть, как оно было. Вот так вот оно было. Вот здесь вот оно было. Только его поворачивать надо было как-то. Я его сниму. Вот. Что-то вроде того. Да? Так. Теперь по меточкам опять же собираем. Вот у нас здесь промаркировано. Мы ее сюда и ставим. Проверяем, все ли верно собрано. Все прекрасно. Трансфокация работает. Ну и осталось, собственно говоря, уже совсем ничего. Так. Ну, у меня к объективу, собственно, только один вопрос остается. Это отсутствие вот этих прокладок, но их, увы, взять негде. Здесь все чистенько. Ну, вроде все. Упаковываем все обратно. Ну что, проверим? Все, никаких проблем. Режим авто, еще вам позвоним. По-моему, все получилось великолепно. Собственно, и все. Что там, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Не, можете ничего не делать. Это отчет для клиентов.